Йова организовал тусовку, жрачку. Есть что пожрать. Вот, наварил мясо. Мясо здесь, картошка. Свинина это? Ну там свинина. Здесь я не поняла, что картошка с яйцами. Здесь что-то было? Здесь была курица с картошкой. Ага. Там рис с бобами. Рис с бобами. А там спагетти с мясом. Спагетти Мясо с он не мясом. уточнил. Видимо, кошка. Ого, хочу попробовать кошку. Ни разу не ел. Сейчас повар придет. Как вам пища нашего друга? Очень вкусно. Все, будем его устраивать на нашей тусовке, да, поваром? Плов, картошечка с курочкой, картошечка с яичком и с мясом. Это свинина, запеченная отдельно. А это какие-то макароны с сыром и тоже с какими-то кусочками мяса. Рис напоминает плов с бобами, только без мяса, с бобами. Но очень сильно напоминает плов по вкусу. Да, я тоже попробовал. Не, хорошо сделано. Мясо хорошо проварил, да? Да. Мясо, кстати, не вареное, мясо печеное. Вот наш повар. Типа буженина. Да. This meat is just amazing. Yeah? I love it. Point here is von Kuba. Hat hier so kleine Party organisiert. Sitzen am Feuer bei seinem Zuhause. Nachbar, Freunde sind gekommen. Er hat natürlich viel gekocht. 5 verschiedene Gerichte hat er gekocht. Chips, Bier, Getränke, alles hat er hier. Right now I'm in Bozevan to visit some friends, and Yova called us. He's from Cuba. He called us for supper. He's making some stuff here, food, chips, beer and everything. He is cooking really good. Everyone likes that food. Tastes good, and campfire is here. Nice evening. Я снимаю, Алечка, ты прыгаешь? Господи, пожалуйста, выживи, а! Паша, ты следующий! Whoever does that, you can make a wish and it will come true. Ой, Аля, я пропустила, как ты чуть жопой туда не села. Юху! Now I'm recording, so you can jump. Oh, come on! You're like twice taller than she is. Аля! На этом все. Окей? Садись. Good job! Сегодня 3 сентября. Приехали на Pelican Lake. Сейчас немножко порыбачим. Погода, так сказать, пойдет. Главное, чтобы не жарко было. И главное, чтобы дождя не было. Сейчас посмотрим, может, что-то поймаем, а потом подъедут другие друзья. И потом, может быть, немножко пикник будет у нас здесь. Покатаемся на воде. Этот лейк, он в ширину он может быть, ну, около километра, а в длину он где-то, ну, скажем, 7 километров примерно. Ну, отсюда конец вообще не видно, он уходит там за поворот. Здесь есть 2 кемпинг-плеца. А? Сачок? Блин, сошла, ё-моё, глянь-ка. Большая была? Да я ее еле держал, так я ее тянул. Да ты это, мусор зацепил. Да не, она вела меня вот так вот. Я говорю, давай или снимай, или есть. Вот там кто-то втопил. Посмотрим. Wir sind am Pelican Lake hier. Bin hier angekommen jetzt für Wochenende. Fische gerade mit Freund hier. Da rast einer mit seinem Sportboot.
Но это уже V8. 8 цилиндров даже прет. Да, что-то такое большое. Зверюга. Да, он хорошо едет. Вот на такой тебя прицепить сзади. Вот он тебя разнесет, да? На баллончике. Wir fischen hier ein bisschen, schauen uns die Gegend an. Guck mal, was gibt's hier? Fische oder so. Später kommen noch ein paar Freunde, machen wir Picknick hier. Heute ist 3. September. Der See ist ungefähr 1 Kilometer breit und circa 7 Kilometer lang. Today is September 3rd. And we arrived in Pelican Lake to catch some fish. Later some friends will come and we're making some picnic. And the weather is nice right now. The lake is big. It's like long, about 7 kilometers. And wide about 1 kilometer. We'll see what we can catch today here. And I'm staying here tomorrow too for this long weekend. Я думаю, нет у них костюмов, у них маленькие костюмчики. Есть, да, он жаль. So haben Kinder Spaß hier auf dem Schlauch da. Die fahren. Нет, не все в костюме. Ну, как, кстати, у них жилетки. 3 девчонки там. Девок качают. Наверное, Нифига там волны. Подпрыгнули. О, есть. Мне некогда, я девок снимаю. Рыбу снимай. Некогда. Там девки как раз задницу поворачивают ко Ладно, мне. Хорошо, я сам попробую. Так, Димин Pelican сувенир. Lake, мой первый. Ага, какая фанатик. штучка. Офигеть, рыбка. Сколько килограммов? Ну, 5 Да точно. не знаю, да не, ну не 5, ну 2-3 точно. Сколько он весит? А, ну да. Килограмма 2 3, где-то да. будет. Он выглядит здоровый. Как они называются? Вала, но это... Где твои зубки? Ух, какие зубки, как у щуки прямо. да, Офигеть. он там так себе. Чуваки думают, глянь, делают в кустах, да? Больные думают. Утка, наверное, тоже. Пустите меня на камеру, тоже хочу рассекать. Вот там еще кто-то на скутере вышел. Там дальше вот. Ага. Вот водоросли один цепляют. На всем мире что-то толкать. Что-то погода не очень, но что-то тусовка здесь разыгралась, да? Надо и самим попробовать водичку. Может, и правда теплая. Я в Онтарио Фенфоле, если приеду, я куплю себе этот костюм. Они там дешевые, за 15 баксов уже можно БУ купить. Сейчас как раз сезон уже кончился, я там накуплю всякой фигни. Там просто выбора больше. Нифига он их кинул. На повороте тормознул, они дальше летят. Держатся. Там, наверное, лодки такие. Все, перевернулись. Пеликан, он Pelican Lake. Это вон сегодня Паша будет и Дима плавать. А мы будем рулить с Наськой. Да. Пойдем. Вот коза. Прогнали их с пляжа. Наш пляж. Мы его заняли, да? Да нет. Они Что пока дошел. раскусили, пока что мы идем сюда, и они вон поплыли. Надо было по берегу. Дальше пойдем по берегу. Да. Шанс быстрее передвигаться. Побежали бы, и они это. Но они бы тоже ушли, но мы бы оказались ближе и хотя бы их образ Да, смотрели. вот на том берегу уже могли сфотать. Ничего, мы сейчас на лодке на них налетим, попередаем их всех. Тормози, он кричит. Закопала его.
Да. Закопала лодку. Не надо их там держать. И пока, ну, снимай, пока анекдоты рассказывают. А так. Прыжок. Пошел. Не режет ничего. Так, не то, что я тогда держался, непонятно за что. Белый внизу, да? Да. Белая внизу. Ты присоедини к себе. Сначала к себе, к руке. Так ты на нее прыгай. Пристегнись, на нее прыгай, и ты на тебя мочит, и ты классно будешь чувствовать себя. Наверное. Боишься, да? Слышишь, когда страшно? Нагрето так классно. Смотри, смотри, раз. Это ж не надо двигать. О, вот это летит, блядь. О, блин. Это у тебя сейчас полон.